Очень я расстроился, потому что в янтарном пляжа тоже практически не осталось. Раньше был лучший пляж, то есть самый широкий пляж, самый лучший пляж. Сейчас пляжа практически не осталось. Да, печально, обидно, очень жалко то, что никто с этим не борется и никого это не волнует. И ребята, янтарщики работают, то есть как обычно, то есть все. Если кто не знает, это янтарщики, когда лодки недалеко от берега гудят, шумят, это янтарщики работают. Все как обычно. Всем добра.